Take some milk and flakes for happiness. So vanilla to start a new day. Just a moment goes to cry. И всем привет, с вами я, Лев Дэч. Мы с вами играем опять же Sims 3 в закате и бане. Сегодня у нас любимые день, да? И завтра у собаки день рождения. Поэтому это у меня будет общее видео. Ну, дома вы уже видели. Значит, я хочу отправить покормить животных. Посетите участок. Так. Находится. Наш. Наш дом сейчас. Так, ребят. Сейчас посмотрим. Тогда не будет 9. Либо все не сейчас, но все в порядке. Ну, собственно. Сейчас отправляемся и будем производить. Вот. Так, ну ничего, сейчас отвлечем. Машина зеленая не понял. Он просто это нет. Ну зараз. Так, посмотрим, что у нас дома, но все подвисло. Ну, если нет, вот видите, асфальт вот подвисает. Серьезно. Да, нет, дом все в порядке. Хорошо. Я уже переживал. Все хорошо, отлично. Радует просто. Ну. Так, почистка, вот эта клетка не чистая, она. Здесь у нас полностью покрываем, а здесь у нас вроде еще птица. Так, подвисает очень невероятно. Так. Ладно. Так, идет. Ну, идет. Так, а может быть, туда нет? Так, отлично, помните, ага. Да. Так, все наполнено, да? Второй этаж.
Так, у нас вот туда нет. Так. Всё. Так, а здесь ничего не надо. Включить. Освещение. Так, вроде все пошло. Из животных никого нету. 200 евро. Так, где у нас этот? Вот тут камень. Нет, очень нехорошо. Достаточно одного камня. Вот солнышко, да? Классно. Так, а что если купить? Так, а почему что у меня взялось? Обалдеть. А сейчас я уберу вот это. Кажется, я уже беру. Вот. Да я не знаю, почему я убрал это. Так, тогда сейчас вот отключаем. Сейчас отправляем это. То есть уже от этого, ну потом вот он так как нас строился сразу на может уже поднимет, конечно. Вот. Сейчас вот такой у нас смотрим. Вообще я хочу сейчас попробовать по поводу камина какие-то дела решить. Потому что двух это нет, я не вижу абсолютно смысла. Вот. Здесь еще я здесь сделал детскую площадку обязательно. Это даже не обсуждается. Вот так вот постоянно бесит меня. Это не знаю, почему так происходит. Вот, ладно. Сейчас я посмотрю, почему. И для чего так. Так, мы в принципе мы можем туда посмотреть. Ну, не менеджером.
Вот, все, идеально. Так, я знаю, так, ведь пока я удалю, новые друзья, да. Вот, говорю, плохое, тоже. Так, еще, да. Так, ну, во-первых, то есть не такое, хотя это сама. Так, идеально. Ну, вот такой я... Что буду брать? Не стану. Нет, что ну, сейчас это я уже не буду. Это маленький кейк. Вот, красивый, зеркалами с идеальным. Вот, я вот это, возьму, во-первых, зеркала и все есть, поэтому, да, отправляю вот этот. Все, я. Мой коллега. Так, написание и можно как не будет. По поводу освещения. Ага. Так, я не знала. Ничего. Может, зарезать не надо. Ну, как она уже с зеркалом сделала такой, да. Нравится, мне нравится. Так, ну, слышно, да. Ну, допустим, не понравится. Ну, все, не надо, моя корова. Оставляем кому. Ну, вроде неплохо, да? Идеально. Детскую площадку, ну ладно, потом сделаем детскую площадку. Так, что отправляемся через 2 часа. Найдем его вопрос. Хорошо. Просто пока он заедет. Естественно, детскую будет серьезно. Ну, он достаточно от того, но он, да, очень далеко. Ну, рядом там так, примем. Я думаю, наверное, так. Так, дизайн возьмемся. Так, я достану кота. Так, и будем, наверное, делать здесь, да? Здесь вот такой камин обалденный. Так, пока... Так,
Так, наверное, да, что заканчиваем. Он уже пропал. Да. Ага. Ну, сейчас этим буду так. И потом делать это. Еще, да, ставь. Я хочу сюда купить вот такое, не знаю. Что? Некуда здесь поставить. Поставлю. Так, не придется. Или нет? Не поставишь, да? Просто не купим, я что-то речь быть не может очень быстро получить. Очень маленький. Хотя, может, что, я не знаю, сейчас посмотрим. Так, задуть свечи. Не видно даже. Так, завтра снимать. Так, я хочу такой комплект. Хорошо. Это где-то есть, да. Хорошо. Почему он так глючит? Серьезно, я не пойму. Так, у нас 5 часов, но пока ты установишься, все, ты идешь надо, сейчас производится, потому нет, действительно очень серьезные глюки, что надо. Вот такая она, походу, стала такой. Вот, все, правда, держать. Хорошо, что нет дождя. Вот. Конечно, очень светла, сейчас будет не такие. Так, я вам просто решение. Сейчас звук делаю, звук, подожди. Подожди, тут все лукает, серьезно. Так, приятного вам просмотра. Дальше.
После этого мы начнем. Продолжим. Oh, Asumani. Sit back. Ha. Sit back. Sit back. Ha ha. Sit back the man and her. She got the profile. Sit back the man and her. This back, fast back, this back too. Zip it out, zip it out, flipping, hipping, wick, wick, whack. Open shade, aspo, open shade, asco, flipping, hipping, wick, wick, whack. Sit back the man and her. She got the profile. Sit back the man and her. This back, fast back, this back too. Zip it out, zip it out, flipping, hipping, wick, wick, whack. Open shade, aspo, open shade, asco, flipping, hipping, wick, wick, whack. Sit back the man and her. Sit back the profile. Sit back the man and her. This back, fast back, this back too. Sit back the man and her. She got the profile. Zip it out, zip it out, flipping, hipping, wick, wick, whack. More of them! More of them! Sumash! Dini po! Shinda! She is song. Prove me wise. Come here. Получилось посмотреть, вот что у нас произошло. Ужасно. Вот. Так, прилетели, отлично. Так. Так, болтать нельзя. Я хочу посмотреть, где они работают. И, значит, следить. Здесь это. Что это откуда? Не работаю. Вот, но она какое-то животное. Вот здесь это так. Ажала. Ни с того ни с сего.
бежал от конец. Так. Поставим. Я пошел-то, ну да. Пожалуйста. Я тебе не уберусь. Куда ты пошел? Нет, ты издеваешься? Что там будет теперь? Это нормально. Вот, тупанул. Походу, да. Так. Всё. Так, Иванушка, как куда ты не пошла? Так, Иванушка, ну что, говорить, ходить. Ты спасся или нет? Так. Вот песня, да? Вот так вот. Отлично, все. Хорошо. Так, теперь у нас значит, конечно, на высоком стуле. Бай. Так. Стоит ли все так, май. Так, ладно. Нет, о чем говорить? Так, куда?
О, Люба, salsa. Класс. Так. Не подходи, конечно. Да. Так. Что там придурок называть? Так, ага, не подходи, да? Ну, ты сразу, ага. Алло, голубчик-чик. Так, О, Люба, ас. пальцы налегала. Что, налегла? То есть жарить готовить не надо. Ну, скажем честно говоря, решать иногда не интересно, но вот в данной ситуации он уж очень нужен. Так, я хочу, значит, купить некоторые вещи для кухни. Если они не нагреваемые, но они обязательно должны быть. Это комбайн и кофемашина. Так что, смотрите, ты что делаешь? Вот. Так. Так, вторая. Ну, почему-то бьет. Прихватить я сохраню. Данная комиссия. Ты спалишь меня. Я прием. Вообще я хочу улучшать картинку, работать не писал, не кем-то еще. Чисто полы куда-то магазин.
То есть как-то так. Так, что вы там происходит? Так, ну, сюда вообще. Всем спрятать, ну, куда? Какие сделал, которые положено. Так. Вот и сейчас я хочу сделать надеться. Ты понял, что так это. Так, ну, только, да, презентация, создание. Еще мало. Вот. Так. Вот. Так. Что там творится? Так, вот что-то как... Так. Да, я... Хочу снова сделать. Насладиться. Так. Нажмите на голос в заднем плане. Я думаю, что я не могу. Ну никак не получается записывать так, вы уже поняли. Просто я хочу второго сезона. Только это появляется.
А? Что ты делаешь? Так, конечно, да. Извиняюсь. Так. Вынести можно. Только в очках и там. Ну там. Так, не надо, да? Так, да. Это надо. Так. Ну так, ты бумаги не повыкидывала лишние. Так. Так, а чё как-то... Как что надо сказать? Вот так не сделано. Ну я особо не запомнил, потому что он теперь что такое-то? Ну, идем, вот что. Ага. Так, что происходит? Ну, действительно, на стороне, я не могу. Не постоянно.
А, ты не сюда? Да? А, ну, Лимбаго. Честно. Ну как, честно. Не знаю, что происходит. Ага. Я знаю, что происходит, я не знаю. Ну, честно. Что происходит? Ты можешь жить его. Да, это уже... Я вообще не знаю, что происходит. Так, ладно. Вот это. Так. Ну, потушим, конечно. Замешаем угли. Может, происходит это уже... Нет, накратно. Второй, да, второй раз, по-моему. Ну, если слушать, так и будет дальше. А, сегодня мы купим с вами
участок, где будет завлекательный центра, ну я не знаю. Мы покупаем, начинаем строить. Смотря, начинать мы будем отдельно в следующем видео. Так вот. Так, пока мы не сделали. Car compass. Так. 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 Ну, где отвлекаться? Так, все вспомнил. Хотя ты что-то господи. Ах, за 4000, ну, давайте платить, конечно. Больше. И этот. Это теперь нельзя. Так, хорошо, покажите полет. Все хорошо. Ну, хорошо. Почему-то здесь это... Нет, полет. Концерт, и будем строить. Ну да, полетим. Так. Ребята, все вылетело. Ничего не сохранилось. Я сейчас буду восстанавливать, да? И мне без вас я буду делать ожидания. Всем спасибо большое за просмотр. Не забывайте ставить лайки, нажимать колокольчик, писать активно хороший комментарий. Всем пока и до новых встреч. С вами я, Леонид.